Здорово, народ! Сегодня записываю ролик про ТО своего автомобиля. Может быть, кому-то будет интересно, как я его провожу. Не буду терять времени. Погнали! Ну что такое масло менять, не понимаю. 12 тысяч. Ну что, живое все. Это фильтра воздушные, где пыли нема, где он засорился теперь. По регламенту раз в 2 замены меняется воздушный фильтр. Ну, блядь. Пап, ну машина работает в городе, ну. Ну давай, давай.
Уже ничего. Не кажется, не получилось? Не, все получилось.